Меня зовут Бусыгина Мария. Я представляю такой творческий проект «Творческий мост Украина-Мир». И мы бы хотели вот спросить у вас, можно ли с помощью творчества, творческих людей, творческих каких-то проектов найти какое-то общее единство и построить какие-то отношения мирные между Украиной и всем миром? Можно. Ответ очевиден. На самом деле творчество – это именно то, что отличает человека от животного. Потому что мы думаем, что интеллект, да, есть такое убеждение, что интеллект. Но на самом деле нет, потому что есть, я вам хочу сказать, моя собачка очень умная. Такая умная, что слишком умная. Я наблюдаю, как сороки или вороны тоже очень умные, птицы разумные. И в каких-то пределах могут, да, соображать и вести себя как интеллектуалы но именно творчество творчество это мы уподобляемся богу когда мы творим это божественный аспект в человеке а бог есть в любовь и там где присутствует любовь там присутствует гармония мир совершенство и все происходит по наивысшей да, по законам наивысшей гармонии. Спасибо большое. Пожалуйста. Мы вас приглашаем на выставку, в следующем месяце мы хотим провести такую выставку украинских художников в сети ресторанов Борщи будут представлены украинские художники, украинская тематика. Это будет таким первым большим проектом нашего арт-проекта. Очень здорово. Обязательно приду и желаю вам, чтобы он прошел успешно, хорошо, так как вы желаете, задумываете, даже еще лучше. И новых тоже проектов Спасибо. реализации. Спасибо.